День города. Приходит много людей, чтобы пройти испытание, получить приз. Самое интересное в том, что ты соревнуешься с другими ребятами, кто придет к финишу. Я вас поздравляю с праздником. Мы с вами сейчас завершили праздничный забег. У нас определены победители в каждой номинации. Сейчас мы будем поздравлять наших спортсменов-победителей. И каждому хочу пожелать сегодня, в День города, счастья, света, добра, ну и, конечно же, победы. Друг из Балашихи позвал, говорит, праздник, интересно будет, День города, давай поучаствуем. Ну, я согласилась, так как пробеги люблю и атмосферу вот этого всего. Город я полностью не видела, но вот парк вот этот вот классно очень сделан, дорожки хорошие, беговые, бегать было приятно. Я сажала дерево с головой города. Я впервые сажала дерево, и мне очень понравилось. У меня вообще тяга к творчеству. Я с детства и вязала, и вот. А тут просто возможность такая предоставилась бисером заняться, и я очень это увлеклась, и мне это так нравится. Вот все работы из бисера, из бусин, из натуральных камней. Молодцы, что участвуете в жизни города, делаете его лучше. Мы вас слышим, и благодаря нашему с вами взаимодействию город становится такой, какой он сейчас есть. Становится каждый день лучше. Я живу в Зеленограде, у нас вот такой крутой трассы нет, мне она понравилась, вот, и я жалею об этом, потому что здесь прикольная трасса, всякие турнички, планки, волосы. Гаражные распродажи – это первое, что мы делаем. В последующем мы хотим посмотреть. Возможно, мы подключим какую-то благотворительную акцию сюда. Возможно, будем приглашать коллектив. То есть мы это пробный такой шар. Посмотрим, как все это пройдет. И потом уже будем какие-то форматы добавлять. Я продаю, чтобы у детей было больше игрушек. Вот это микрофон. Это мой мишка, которого мне подарили. А это мои игрушки, я их всех продаю. Второй год мы участвуем у вас здесь на День города. Нам очень нравится. Хорошие ребята здесь все собрались. Все достойные люди, которые делают все своими руками. Очень рады, то, что вы нас приглашаете. Ждем на следующий год уже приглашения.
Россия, моя ты Россия, от Волги до Волги.